Сейчас сделаем зажигу. Все, процедура затопки камина. Ага. Так. Сергей торжественно зажигает камин. То есть у нас получается вот это вот до конца, задвижка. И это до конца, да? И это приток воздуха. Ага. И там еще у нас приток воздуха с улицы наверх смотрит. Наверх открыто, вниз закрыто. Все, зажигаем, все у нас открыто. Снизу? Да, снизу поджигайте там кассетки, картонки, кору с двух сторон. Да, поджигаем, нужно будет закрыть, чтобы это все дело у нас разгорелось, чтобы труба прогрелась, тяга поднялась. Достаточно, наверное, да, будет? Да? Да, есть. Все, закрывайте дверцу. Полностью закрывайте, ага. Угу. Все, ждем, пока разгорится.